На конкурс «Дети читают стихи». Константин Волков, 6 лет. Меня зовут Костя. Я выбрал этот стих, потому что он шутливый, про зиму. Я очень люблю кататься на лыжах. Сергей Михалков, «Лыжня и пень». Я шел по снежной целине, легко и трудно было мне. И за спиной у меня ложилась свежая лыжня. Через полянки по кустам, на горку здесь, под горку там. Я шел на лыжах полчаса и вдруг услышал голоса. И вижу справа от меня другая свежая лыжня. И я подумал, догоню, и перешел на ту лыжню. Я встал на новую лыжню, и вышел я к большому пню. Опять бегу я по кустам, на горку здесь, под горку там. И выхожу к тому же пню, на ту же самую лыжню. И так весь день, и так весь день, лыжня и пень, лыжня и пень. Ну что за хитрая лыжня, весь день дурачила меня.